Сколько нужно потратить денег на реализацию интерьера в 2024 году? Если мы берем проект, где использованы шпанированные панели, широкоформатный керамогранит, инженерная доска на полу, на отделке стен у нас идут покраска либо декоративная штукатурка, и наполнение идет хорошей российской мебели, то бюджет нужно закладывать 150-200 тысяч за квадратный метр на сегодняшний день. Ну а если мы берем интерьер, где мы добавляем уже итальянскую, американскую мебель, освещение американское, то в целом в среднем нужно уже закладывать от 300 тысяч рублей за квадратный метр.